Предъявите, пожалуйста, ваши документы в связи с тем, что проводится план сирена по городу. Можете включить свет? Ага, обратной стороной, пожалуйста. Поверните паспорт, водительский. Откройте, пожалуйста, багажник. Какое право? А что вы в багажнике хотели увидеть? Все? Что вы в багажнике хотели увидеть? Проверить, есть запрещенные. Нет, Можете открыть, пожалуйста. нет. Почему? Ну, потому что выходить не хочу дольше. Но это не причина. Ну, не причина. причина Досмотр остановки вообще, машины да? тоже это не причина. И покажите Поэтому это документы, по начинает какой моё- причине. Я могу вас попросить согласно законодательству. Попросить, Не можете. Попросить, ключевое Да. слово. Я могу отказать. Почему? Можно. Отказать. Ну как, да у вас нету Опять же, так, ни разрешения суда, ничего. Вы даже свои документы не Понимаете? представили. Вам сложно это сделать? Мне не сложно это сделать, просто ну смысл, ребята, ну что, я похож на преступника. А документы представить ваши? Мне вот Не это, вот похожи, это вот. как и остальные не похожи. Тем не менее, преступники есть. Я понимаю, ну я же тоже могу пользоваться своими правами, правильно?